Привет, друзья! Сегодня 20 июля, очередное включение с полей спиннингостроения. К сожалению, процесс у меня движется очень медленно, по ряду объективных причин быстрее не получается. Вот прошел очередной этап, и можно в очередной раз сказать о проделанной работе. Ну вот сейчас на стапель я выставил спиннинг. Вот. Видно, что кольца уже стоят. Вот они все на месте. Вершину я сделал, намотал яркой нитью, чтобы визуализация была лучше. В принципе, этой удочкой уже можно рыбачить. Вот. Ну, осталось довести определенные моменты. Где-то я еще второй раз лак не положил. Вот сейчас буду дальше этим заниматься. Так что ну тут декоративные всякие мероприятия еще предстоят. Ну вот, друзья, процесс продолжается. Верхнее колено на стапеле. Лакируется бандаж. Уже финишная лакировка проходит. И так вот примерно все это и делается. Не торопясь, не спеша, чтобы было все по фэншую. Ну вот, друзья, еще один момент. Изобразил я на разнесенке надпись. Рукопашную делал. Вот, надеюсь, видно. Вот. Старался всю нужную информацию вместить на разнесенной рукояти, чтобы перед катухой ничего лишнего не было. Все здесь. Делал надпись вот таким вот маркером. Вот такой штучкой. Специальный маркер для надписи по бланкам. Ну вот, в принципе, пока все. Все, что хотел показать, сегодня показал. Всем ни хвоста, ни чешуйки. Удачи на водоемах.